Блин, я не могу, я ни слова не помню, но твои губы красивые смотрю. Я а? не доверяю женщинам, и не зря ей не доверял всю жизнь. Сразу перчатки тащи. Это шоу. Чтобы тупой белорус посветил. Ого! чистый риск. Я что там уже не хочу участвовать Нет. в этом шоу. Нонсенс. Это гумористичное шоу, где логика отпочивает. Тут каждая правильная ответ приносит баллы, а за неправильную Вас чекає кумедне покарання. Готові до веселощів? Тоді починаємо. Всім привіт! Це нонсенс. Шоу, де ігра перетворюється на прикол. Тут не важливо бути смішним, головне бути фартовим, швидким, ну і трохи кумедним, як наші учасники. Антон! Похлопаємо йому! енергічне! Даня! Он мне просто не нравится. Мишаня! И Никита. Давайте Там у тебя в команде человек с завивкой. Нормально. И наш ведущий, он участвовал с одним очень магическим чуваком в очках и ехал с ним на поезде. Рон Уизли. А, пиздец. Тишина. <різвання> я предлагаю не вирізати хоч. <різвання> <різвання> Добре. Що е вам предлагаю? Ви сьогодні будете в командах. Придумайте собі назву вашій команді, а я собі запишу. Ну, так і діємо, так? Ми команда бронежилетів. Да. Броніки. Команда броніки. А як ви називаєте вашу команду? Коко шрапнель. Да. Як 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 Коко шрапнель. Дивіться, я для вас сьогодні приготував приз, за який ви будете змагатися. Тесла. Ну не настільки. Головний приз вечора це буде ящик пива. Ні, ну пацани, ви програли. Тут одразу видно, хто переможець по пиву. Хорошо, ребят, пока рижий роздупляється з планшетом, це ж така тяжіла вещь, ви не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментарі з восьми слов. Переходимо до першого раунду. Перший раунд. Я вам роздаю одну карточку на вашу команду. Это листок 4. Какая карточка буде? Чистий лист. Какой ми хотим маркер? Я довіряю тебе, брат. Давай, красный. Давай синий. Раунд перший. У нас буде э, питання на засипку. Я задаю вам дивне э, питання, на яке відповідь буде лише цифрою. Хто буде ближче до правильної відповіді, та команда отримує бал. Хто буде далі від правильної відповіді, ніхто не отримує і не має шансу виграти ящик пива. Фу, не, ну я за пиво, звісно, готовий. Давай, Морті. Хорошо, а за ти нам дав карточки? Щоб ви писали відповідь циферкою свою. — А-а-а, Буде вас три питання. Максимум воно заробить зараз три бали. І перше питання у нас звучить так: скільки кубиків Лего виготовляється щогодини у світі? Хто буде ближе. Час Да. Примерно... — Ні, Примерно, Минимум. Да. Сто проз. Я говорю, нет, стой, либо допиши, допиши. Либо без... Допиши, допиши еще. 344. Короче, еще цифру давай. Чтобы... Примерно... Бля, это даже слышно. Примерно. Типа, минимум еще бы в начале единицы. Ну, типа, либо без, либо, либо без нуля, типа, и просто единица. И, типа, без вот этого. Либо, э, этот, ну, типа, нормально. А телефону пользоваться можно? Я думаю, больше. Уже Нет, стоп. Даю три секунды. Раз. Два. Два. — Три! — Три! Показуйте, показуйте в камеру. Туда, туда, туда. Скільки у тебе там? 15 344. А в тебе? 700 мільйонів. 700 мільйонів. Що я хочу сказати? Е-е, правильна відповідь це дві дві детальки в годину. Я шучу. Правильна відповідь це 2 мільйона деталей. За час виготовляється у світі лего <реклама> все один бал улітає команді Коко Шотота. Тут якщо я написав. Прикине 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 прикине. Пацани ви що якщо ви виграєте піво. Вам еще потом его отбить у меня надо. Давайте карточки вам поменяю на номер. А к пиву ящику еще прилагается ну, чтобы отбить в вообще от других участников? Нет. У нас бронежилет. А, дать карточки? Да. А я рисовал, для кого? Переверни. Ну можно перевернуть карточки? Ну, Вот и все, я перевернул. А там тоже не разрисовано. Мы как активисты. Рисуй быстрее. Быстрее, блядь. Добре, ну що, перший бал уходить команді Коко то там. Шрапне. Я навіть це слово не Стойте, а це локальний прикол якийсь, так? Шрапнель, Шанель, типа на озвучить і все. Я понял, ну це какої-то. Типу Сільвестр з Сталоном, так? Так, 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 це примерно. Переходимо до другого питання. У спекотний день, 4 липня 2021 році, на легендарному хот-батлі в Нью-Йорку. Джой, честно, увійшов у режим справжньої машини. За 10 хвилин він знищив якусь кількість ходогів. Тому звучить питання: яку кількість ходогів він знищив за 10 хвилин. Ну, можна ну, вообще от, в, да, доп... считає, вот так в, вот, в, в, так в, вот сделать? В, а а это 10 минут. Чувак, как будто бы вау, рискованно. Подожди. Я так пока помечу. А. Смотри, давай посчитаем, что в вот, да, минуту. Ты потом идешь, ты ж потом идешь типа на убывание, ты же не можешь, ты же не можешь типа хавать бесконечно в одном темпе. Хорошо, то есть предположим, что за первую минуту можно улить. Типа. Давай, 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 давай так, за первую минуту можно улить. Да, ну примерно. Я почему-то думаю, что это ближе к вот так вот где-то. Давайте, я вам даю три секунды, чтобы написать свою ответ. Раз, два, Три! Все, давайте, покажете в дав камеру ваші 74. відповіді. 74. 74, 48. Ну, дивіться, за 10 хвилин цей молодий чоловік з'їв 76 ходок. Я, короче, думал, что они настолько тупые, что я сам потянул. Но ты настолько тупой, что ты нас, ты нас в минус загоняешь. Так я еще два писал. Какие? Это я писал 62. Это... А ты... Ну, ху. ты писал, что это все равно мимо, блядь. Ну, ты, сказал... ты было ближе, чем У него ближе, у нас в Это пипец. Молодцы, молодцы. Спасибо. Давайте похлопаем. Давайте похлопаем. Да, Это сильно. На колени. Мы переходим до третьего питания. И третье питание звучит так. Сколько котов... Треба, чтобы закрыть целое футбольное поле. Я Увели. думаю, это вот так, вот там примерно. Ты шаришь за футбол? Хочешь, я дам вам подсказку? Я, я ненавижу футбол. Стоп, ну давай! Хочешь, дам вам подсказку? Давай, давай. Это больше не 100 тысяч. Ладно, думаю, смотри, вставляю. короче, по-моему, по-моему, это ты метров. Что-то такое, блядь, как минимум. Мне почему-то показалось. Это, что... Это, ну, чуть поменьше 100%. Ну, мне что-то кажется, что вот так вот. Я ну, не знаю, это... Мне кажется, Но больше. Больше, 200. Никакой ощущения. Ну, средний, я не хочу озвучивать, они сейчас почитают. Не, какой мы посчитаем, нахуй, там, прикинь, один, один, код сколько, даже не метр в длину. Ладно, башь Вы давайте там тоже обсуждайте. 5 секунд. четыре, триста двадцать две. триста двадцать две, триста двадцать две, Или думаешь оставлять? Да Мне почему-то показалось, что... Ну, мне что-то кажется, что вот так вот. Я не знаю, подумай, посчитай. Ну давай, ну, на давай твою интуицию. Ну средний, я не хочу озвучивать, они сейчас посчитают. У них цифры цифрами получше. Ты он нас? погромче. Мы уже написали. Ладно. Проверяем твою интуицию. Один. Стоп. Все, показывайте в камеру. Сколько вас. Полтора миллиона. 160 тысяч. Я не успел написать. Полтора миллиона. Я не хотел это писать. Ты мне вынудил. Тут надо быть понятно. Ребят. Короче, 160 тысяч. Потребно 240 тысяч котов, чтобы закрыть силы футбольное поле. Давайте попробуем команде. Броники! Да я блин, начал. Это просто потому, что он писать не умеет. Мы выиграли этот раунд. Полтора миллиона. Да Они не, не хотел полтора ляма, я просто по приколу написал, и вот я начал писать другое число. И такой стоп! Вы слушай, вы... слушай а, когда, а, а когда, короче, ну, в юмор в приколы вошли, ну, писание чисел. Типа, когда так случилось, что ты решил, что это будет ну, весело. Когда Пифагор был популярен. Ну, слушай, после первого раунда а, так, подожди, у нас получается. Извини, а, ты сказал 140? 240. А, блядь, 240. Ну, я да. думал, ты угадал. Ну я так плюс-минус подраскинул кот на метр, на чичичичик, ну короче. А вы как мелье котами так в их ставить? Ну знаешь, как я посчитал? Смотри, как я посчитал. Я посчитал, что примерно в длину будет три кота примерно метр. Поле 45 в ширину, то есть... Чего? Три кота метр? Три кота метр? Ну стоят, ну да. Маслины эти, да? А если Майкун? А если манчкин? Я думаю, это... Ну, Ой, хорошо, я да. считал обычных котов. Ты с хвостом Примерно три кота да? на метр. Тебя в твоей же команде вопросами заливают. Ребят, ребят, подписывайтесь. Я доверился просто ему, блядь. Ребят, кто хочет узнать, как я посчитал, подписывайтесь на Велоброс, подписывайтесь на мой телеграм-канал. Я там вам расскажу, как это легко посчитать. Да. Да, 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 да. Я забыл наказание. Ну, Все, тут красиво. понятно, что у нас проиграла команда броники. Будут. А если бы я всю Тут не может, тут три а, пытания. Да. Наказание двоих. зисты, ложку васаби. Это не да. ложечки. Да. Чайные взяли васаби. бы. Да, вы можете хоть чайные ложки принести? Я что там уже не хочу участвовать в этом шоу. У нас наказание за игру или за бал? за раунд. А ты хочешь, чтобы я вообще пострадал мощно, а Ну, у вас уже два, ну, пока один. А глазки? На, братан. А, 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 так вам по две надо? Не, он что а надо... Дай, стой, дай, дай она прям сидит. А дайте воды, не реально, дайте воды дай... какой-то. Не, давай пиво. Хорошее васаби. Да, не, давай. воды, надеюсь, пиво, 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 Дайте пиво. воды, реально. Вода под камеру. Короче, ребята, не, кто, кто очень... будет сейчас смотреть этот выпуск, вот вы сейчас смотрите, там сидят три гарпии, и тупо не хотят давать мне воды. Я не доверяю женщинам, и не зря им не доверял всю жизнь. А, Дайте вот. Вод... Не, давай, давай. Вот это мужик дело. А еще вторая ложка. Подожди, они покрасняют, покрасняют? Она слишком острая? Я вам советую, вы когда домой после съемок вернетесь, положите туалетную бумагу в морозилку. Мне нравится, как ну, перед съемками, у нас там была дружеская атмосфера, и как только мы здесь сели, сюда! Нам осталось монополию разложить его. Вообще, ну, да, вообще, бля, Ну и задание реально монополию просто сейчас. Х... Мы же не просто поругались, да, мы реально пойдем, сразу перчатки тащим. Переходим до раунду под номером два. Другий раунд. Раунд номер два називається «Аліас». Е, Правила ігри. У вас буде по 120 секунд. Один учасник пояснює слово іншому, не називаючи сам корінь. Чим більше слів, тим більший шанс на виграш в цьому раунді. Якщо чоловік називає однокорінне слово, це одразу ноль і мінус один. Просто одразу слово не, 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 не читається. Пацаны, у меня сейчас в желудке суши-бар открывается, я отвечаю. Да, я это чувствую. Ладно, добрый, давайте начнем с команды бр... Броники. Давай. Видите, вот тут 20 камеру. слов. Ты начнешь? Ну, да, да, Сможешь да, да, мне продиктовать? Максимально. Я правила игры. Смотри. Угу. Э? То... за слова, Если ты вообще не можешь, больше 5 секунд не уходит, ну, уходит на слово, это слово. Пропускаешь, диктуешь дальше. Давай. Сейчас Морти сразу 20 карточек. Раз, два, чем зимой укрываешься? Одеяло. Да, я в переводе сильно не сучу, поэтому... От таракана... От обезьяны до человека. Эволюция. Машина, которая превращается в человека. Робот. Ну, фильм. Андроид. Фильм такой есть, блядь. Ну, не в человека, образно говоря, превращается. Машина, которая превращается в человека. Семь частей, Терминатор. Ты, Ты дурак. Сумерки. Желтая машина комара. где снималась? Трансформеры. Наша планета где находится? Солнечная система. Космос. А, ну да, получается это правильно. Ну потом проверим, проверим. Давай. Пать вопросы. Ну давай следующая не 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 Женщина. Мама твоей матери кто? Бабушка. А, она что носит? Ну типа вечером Ребёнок. перед сном. Э, ночнушка. Ну по другому. Я е... больше потолще. Потолще ночнушка потолще. Жаву. Ну нет. Халат. Ну... Да. Халат. Чего? Три слова. Три like слова. Вот это это duh. что? Я хочу перевод слов, пожалуйста, изначально на русский. Пilimка, знаю, что... У нас. Раз, да, два. Да, три, четыре, пять. Пять. Muchas пять Beyaz, пять слов. Готовы? Да. Раз, два, три. Поехали. А, о, мы с чем ассоциируемся, белорусы? Как? С чем продуктом? Молочка. Молочка. Ну какой? Ну какой молочный продукт? Овощ. Картошка. Да. Вместо горчицы ты что можешь налить там в пельмешки, в макароны? Красное. Красное. Да. Ой, читаешь ты что? Книгу. Да. Смотришь ты что? Телевизор. Вопросы. И в душе танцюристы. Короче, куришь, но сигареты, вейп, другое нагревание. Вейп, айкос. Да. Uh, телефон 3310. Uh, кнопочный телефон кнопочки, кнопочки. 3310 есть такая модель. Nokia. Да. Uh, интернет раздается. Wi-Fi. Uh, да, хороший. Uh, на перекус пошел. Захотел что-то вот схавать. Uh, и такая. Короче, ну, булочка с мясом, грубо говоря. Сэндвич. Uh, uh, попроще, попроще. Прям такая. Она на худок похоже похожа чем-то. Листок. Сосиска в тесте, ты че? А, б... в школе я, в школе я бы сказал. Пацаны вот с такими сусами, б... волосы вот Хиппи? тут вот собраны. Братан, тут это большие а большие. Не, собраны тут такие большие. Сабли, б***ь, скачут пока их с стоп! конями. Стоп, казахи. Да, стоп. да, да. Стоп, не, не. не да. После слова стоп. Братан, ты ж не забывай, это Шу. это а... не пипи крокодил. Ты шо такие? Пипедастер, я не знаю. А. Пипедастер? Не, это пыль протирать. Да, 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 да. да. я себе. Добре, ну я 3, думал, это какое такое оскорбление. 4, 4, Мы вроде ну слушайте. Раз, два, три, четыре, пять. Слив вы назвали. А команда Коко. Что-то там. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь слов. Молодцы. Пошли. Молодцы, ребята. Погнали. Раз, два, три. Поехали. Хорошо. Тот тип, у которого шесть нулей на банковском счету. Миллионер. Отлично. На них катаются волосатые типы в больших кроссовках. Четыре колеса, доска деревянная. Скейтеры. Один, один, один. Скейтер. Да, хорошо, дальше. Этой штукой у тебя бабка. Деревянной. Тонкой. Лазга? Нет, по-другому называется. Хорошо, люди прыгают через Скакалка. нее. А то одна? Скак... Скакун? Скак... Нет, Скак... одна тонкая. Скалка. Скалка. А, скалка. скалка. А, скалка. Блин. Ха... Блин. Блин, хорошо, э, баночка и в ней коричневая вкусная штучка Жгушонка. намазывают на хлеб. Дорогая такая, Красная. Хр... Красная. из орехов, из орехов. А, а, нутелла? Да, братан, мы это можем выиграть, мы можем выиграть Пиво. ящик этого, да. Братан, ты туда ходишь читать книги. Библиотека. Да, это тип летучая мышь, супергерой. Бэтмен. Да, короче, есть вареники, есть? Пельмени. Да, это штука, которая тебе дает монетку за выпавший с рота. Кто она? Зубная фея. Да, зубная фея. Ты эти этой штукой штаны, короче, придерживаешься. этой штукой. Да, ремень. Хорошо, братан. Из этого сделано лего. Э -э, кубики. Из чего оно сделано? Пластмасса. Материал. Пластик, пластмасса. Отлично, пластик. Ты смотришь и видишь свое отражение в нем. Зеркало. Отлично. Ты ложишь туда пиво, чтобы оно было. Холодильник. Морозилка. Отлично, холодильник. Короче, ты часто меня называешь. Нетрадиционная. Да. Ей, отлично. 120. Это очень 13 слов. Красавчик. Соскакал. Ну, скалка, есть такая. Скалка. Тесто катать. Думаешь? Ну, конечно. Готови. Раз, два, три. Живет в клеточке маленькая такая, как крыска. Себе, да. Короче, для того, чтобы просто твои вещи... Стиральная машина. Качок такой занимается этим профессионально. Шварценеггер. Нет, нет, нет. А именно как это... Бодибилдер. Да. Я хуй, что это? Да тут написано. Короче, смотри, ты ночью носишь мальчик и девочку. Да, только она с таким, как будто бы цветом типа. Нет, есть такой. Скипай, скипай, скипай. Окей, хорошо. Говорящая птица. Попугай. Окей. Я много пью, я кто? Алкоголик. Да. Я играю на чем? На гитаре. Да. Отлично. Есть Пифагора? Теорема. Да. У растений э, как... Корни. Не, не, нет. Чем плодырь, они обмениваются? Э, фотосинтез. Да. Прикол. А, через что ты видишь звезды? Через что? Телескоп. Да. А, и, а, этот, как его? А, господи, сидеть. Есть Facebook, а есть э, где фотками обмениваться? Э, инстаграм. Да. А, фильм про киборга, который вернулся Терминатор. в прошлое. Да. А, <плёк> а, <плёк> Стоп. Сталк... Okay. <laughs> Окей. Ну, потому что это, это инструмент, на котором ты. Ну. Не, я показал. А я реально играл. Какое правило? Мы однокоренные. Да, вы не поняли. Игра в Алиас заключается в том, чтобы играть исключительно на словах. А я а не, не понял. Это А мы эмоциональны. Фатки. У вас 10 слов вышло, а у них 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 слов, а у вас 10. Вони перемогли в цьому раунді. Yeah, після другого раунду у нас вийшло так, що команда Броніки отримує один бал, і команда коко що там теж отримує... Шрапнель. Блін, я не можу, я ні слова не, не пам'ятаю, на твої губи красиві смотрю. Yeah. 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 Блін, yeah. да, чувак, yeah. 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 вот, yeah. yeah. я зруйнував. Всі слова от літіли, літіли, я не можу. Блін, я на твої татуування думав, що yeah. такі ж. На рот протеріть, пацани, після цього. І в нас теж отримується 1 бал. Ми зробимо так, що порахуємо, скільки було слів вг За одну команду. Истики было в гаду, но Гитара вообще-то нормально было. Показывает я я вам гитару. гитару да. я мы а, мы, да, с... мы я сошлись на том, чтобы ее засчитать, за счет того, это что, это что это у вас это слова, это ну, типа, не на белорусский. Ну, типа, что вам некомфортно, это да. У вас было 17 слов. Всего разум. 17 слов. Спасибо. А у вас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18. У вас 18 слив. Все. Команда броники зарабатывает бал на этот раунд. Yeah. И покарание звучит так. Yeah, весь, наступ... весь, весь раунд кто-то один из команды проигравших стає ярым фанатом одного гравца команды переможцев. А, ты кого-то из них... Да, прям булевать за него. Казар, короче. Кох ел васаби, а он будет говорить велобро топ. Я не пойму. Велобро, велобро, велобро. Я понимаю, Я за тебя. Оооо, било, все. Я затяну, мужик. Смотрите, а Гектор, Гектор. Це звали его... Понятно з фільму, так? Троє. Ми переходимо до третього раунду. Фінальний раунд. Раунд три у нас звучить так: карта або кара. Один з учасників з кожної команди виходить на фінальний раунд. Пер, э, перед вами буде дві карточки. На одній плюс бал, на другій хрестик хрестікщо, то тобто. І ви скидаєтесь на цю UFA, хто виіграє, дивиться свою карточку. І там вже рішаєте. Лишайте її собі, і як обдурити э, свого опонента, щоб він тобі повірив. А це сколько раундів в два. этом раунді? По два, так? Хто перший вас? Хто з вас? вас так... Раз, два, три. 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 Все, господи. Столько раз. Да, я первый. Первая ножница? Нет. Раз, два, три. Все. Я не хочу меняться. Я же говорил, ты игрок. Я не хочу меняться, все. Хорошо, мой, я должен типа забрать. Ну, вам не знаю, вы должны. А я вообще не могу теперь смотреть Нет, ты не можешь. Все. Да. А ты решаешь, хочешь менять или не хочешь А почему будет он решать, если я не хочу? Ну так, хорошо. Я хочу меняться. Я хочу меняться. Тебя здесь баллы эти. Я хочу меняться. Мне кажется, у него там балл. Я хочу меняться. О, подожди. Потому что... Да, я хочу меняться, все, нет, правильно, все, нормально. Фух. Нет, да, просто, это игра, говнищик. Я хочу меняться. Тебе не ты кажется, можешь? что ему в бороду по сцену снайпер целится. Да, У меня индусы. У меня индусы здесь перевернуты. Да, Нет, да, чувак, я хочу меняться. Это игра. Вот Я сейчас говорю, типа, я хочу остаться у себя. Нет, он решает. Блять. вот это игра, игра. Ты надо. должен убедить меня. Убежай. Я не хочу тебя убеждать. Убеждать и, в чем? Я бай, хочу бай, остаться. Бай. Да, ему угодно его убеди. Ты мне должен. Ты вот его, его ярый фанат. Если я тебе должен, Когда тогда я мы хавал не босами, меняемся, ебись, чувак. А сейчас что ему я нравится. должен тебе, типа, все. Но я же, ну, не, это очень х**ная игра. Ну так шо? что? Нардо не играет, Нарды не умеет Что ты решаешь? не умеют умею. реально. А я могу советоваться или нет? А? Советовать? Да, да может Нет. Ну, я думаю, а может, ну, ты, может Я не могу отстоять свою же карточку, он еще и советоваться может. Это х**овая игра, Полная хуйня. Ну, я думаю так. Крякайте хуй. Вот мне ХУ**Й, Это игра полная хуйня. Я должен отстоять свою позицию. Не хуя. Вообще белорусская позиция. Ну, Братан, но он каждый раз, он каждый раз. Я всегда правдиво. Когда мы здесь мне. рассказывали истории, он каждый раз наебывал. Я, я тебе клянусь, я наебываю, у меня все хуй. Все. Все. Смотри, База, честно, я Нет, вот заверяю т. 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 тебе, стоп, стоп, прими стоп, решение. Стоп, стоп, стоп! Ты меняешься? Да, он меня взял, уже меняйся. Забирай! Да. Все, карточку, все, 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 все. Хорош! хорош, хорош, хорош! Красава! Хорош! Красава, хорош! я верю! Ну, чуваки! Скидывай Давай, Давай, кто вытаскивает первую карточку? Давай. Вот так положим, чтобы можно было тащить одну или другую Да, мне плевать, Сам. Ну, короче, мы спорим, кто обманывает. Нет, давайте все таки как бы не придумать, придумать У нас были, Ты да. уже потрогал. Нет, Давай. как у нет. нас были. Раз, два, два. No, Я не, не, не придумал. правила на ходу. Я за Утаскивай тебя, Борь. А, Вы Выбирай свою жопу. карточку, ты в ты положишь? Ну, в целом, я сюда пришел вообще третий уже раз. Все в восторге. Мне очень нравится. Я, я жду, когда начнут люди уже на улице подходить со мной фоткаться. Ты карточку оставляешь себе или нет? Я карточку... Мне в целом абсолютно... Да. Вообще, да, мне... Мне, мне, Хорошая мне плевать. Да, да, ну, меня? Я скажу так. Я, не хочешь, я, не меня. я буду, короче, следовать своим чувствам. Морти часто называет меня пипедастром. Ну, да. там немножко по-другому, но... А ты тоже пенчистер. Вот, поэтому я выберу пипедастра. Хорошо? Я вот эту карточку... Себе ты не хочешь менять, я получается? Вот хочу. Не, он не меняется. Ты не делай. Ты разрешаешь, что карточку как Ай, хоро.. Я клянусь, X это крестик, крестик. Я уже, радоваться внутри. Не, не, это крестик, я уже знал. Давайте сюда. Тогда у нас ровненько, ровненько. Да, у нас 3 Я предлагаю ящик пива разделить на двоих. Они же не мы Раз, два, три. Все, давай, первый. Ты, я ж не знаю, что Оставляю. Там. Рыжий. Окей. Я даже не буду играть в эту игру. Она слишком говёная. Я играл первым первом народе. Брат, ты не на той стороне, не надо. Я за Казаков. Ой. А, нет, подожди. У меня есть сомнения. Свет пипеда. Та нам же пшшшшш. Я так не Що, наху? Я проіграв. Ааааа. Аааааа. Конечно. course. І так, момент істини. Переможець сьогоднішнього нонсенсу стає команда... Броники! Броніки! Нет, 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 и там, и там, и там все, сейчас блядь. просто Пастор. сидит, братан, и там сейчас сидит зритель, который ну, до того посчитал вот эти три балла несчастных, и ты Все, мы знаешь, когда придумали насмешку. Все, мы после этого не выиграли ни разу. Очень важный момент, да, если они проиграли этот раунд, еще задание, да, наказание. вообще. У нас покарание звучит так. Програвшая команда повертает гроши переможцу за останню свою транзакцию. Опа! О, у денег нет. <laughs> Заходим в банк. Я ебал. Я ебал. Последний транзакция. Ну там злотых 30, 30 даже. Да. 30 Бл злотых. У ну меня просто не денег 20, нет. 7, ну, ты, тебе продиктовать блик, братан? 27. Давай, я ебал. А, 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 а ты на какое говно попали? А у, а у тебя сколько? Сходи в трамвай хотя бы. Моя последняя игра 1950. Ну ты можешь садиться туда. А, денег нет. Подписывайтесь на наш телеграм-канал. Там ви знайдете всі ексклюзиви та інсайди зі зйомок. І все це знаходиться в описі за посиланням. Приятно було с вами играть. А второму не могу проверять! Всем пока! Все, победил красиво! А ящик пива забрав. А ящик пива забрав. А я заберу, все нормально, я помогу. Да я помогу! Да я помогу. Все, пока рыжий. Це було шоу Нонсенс, де гра перетворюється на сміх. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, натискати на колокольчик і писати коментарі. І напишіть, будь ласка, е кого ви хочете бачити в наступному нашому випуску. Пока-пока. А мені піво ставите.